Тише. Читать надо с выражением. Один мужик, дурь полная, предупреждаю. Один мужик чихнул в маршрутке, сказал водитель: будь здоров. Все рассмеялись, как от шутки. Стал день светлее добрых слов. Потом мужик чихнул вторично, затем еще, и вот опять. Уже молчали все тактично, мужик не прекращал чихать. Не могу, как вам дурь нравится, это и мне тоже. В 20-й раз он рявкнул пушкой, тряся салон взрывной волной. Вдруг закудахтала старушка: хорош чихать, ты что, больной? В ответ мужик напрягся жутко, закрыл глаза и снова чих. Его послала вся маршрутка. Был и водитель среди них. Мужик хотел послать их тоже, словечки вспомнил просто жуть, но вместо мата вдруг, о боже, чихнул какой-то тетке в грудь. Супруг у тетки был амбалом, типичный умственный пигмей. С размаху мужику как дал он, тот стал чихать еще сильнее. Терпение лопнуло у многих, на чихуна пошли как в бой, смешались в кучу руки, ноги, и его месили всей толпой. Так до конечной бы и длилась, но мужичка спасло одно: в кювет маршрутка завалилась. 5 сальто сделав, как в кино. Лежит машина кверху пузом, в 3 метрах бабкины очки, а из салона сбитым грузом один лишь звук.